Мартин Лютер Кинг. «У меня есть мечта». 28 августа 1963 года. Вашингтон. Я счастлив объединиться сегодня с вами в том, что войдет в историю как величайшая демонстрация свободы в истории нашей страны. I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. Пять десятков лет назад великий американец, под чьей символической сенью мы сегодня собрались, подписал манифест об освобождении рабов. Five score years ago, a great American in whose symbolic shadow we stand today signed the Emancipation Proclamation. Этот эпохальный указ стал величественным маяком света надежды для миллионов черных рабов, опаленных пламенем испепеляющей несправедливости. This momentous decree came as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. Он стал радостным рассветом, завершившим долгую ночь пленения. It came as a joyous daybreak to end the long night of their captivity. Но по прошествии 100 лет негры все еще не свободны. But 100 years later, the Negro still is not free. Спустя 100 лет жизнь негра, к сожалению, по-прежнему калечится кандалами сегрегации и оковами дискриминации. 100 years later, the life of the Negro is still sadly crippled by the manacles of segregation and the chains of discrimination. Спустя 100 лет негр живет на пустынном острове бедности посреди огромного океана материального процветания. 100 years later, the Negro lives on a lonely island of poverty in the midst of a vast ocean of material prosperity. Спустя 100 лет негр по-прежнему томится на задворках американского общества и оказывается ссыльным на своей собственной земле. 100 years later, the Negro is still languished in the corners of American society and finds himself in exile in his own land. Вот мы и пришли сегодня сюда, чтобы привлечь внимание к плачевной ситуации. And so we've come here today to dramatize the shameful condition. В каком-то смысле мы прибыли в столицу нашего государства, чтобы получить наличные по чеку. In a sense, we've come to our nation's capital to cash a check. Когда творцы нашей республики записывали прекрасные слова Конституции и Декларации независимости, они тем самым подписывали вексель, который должен был унаследовать каждый американец. When the architects of our republic wrote the magnificent words of the Constitution and the Declaration of Independence, they were signing a promissory note to which every American was to fall heir. Согласно этому векселю, всем людям гарантировались неотъемлемые права на жизнь, свободу и стремление к счастью. This note was a promise that all men would be guaranteed the unalienable rights of life, liberty, and the pursuit of happiness. Сегодня стало очевидным, что Америка оказалась не в состоянии выплатить по этому векселю то, что положено ее цветным гражданам.
It is obvious today that America has defaulted on this promissory note insofar as her citizens of color are concerned. Вместо того, чтобы выплатить этот святой долг, Америка выдала негритянскому народу фальшивый чек, который вернулся с пометкой «нехватка средств». Instead of honoring this sacred obligation, America has given the Negro people a bad check, a check which has come back marked insufficient funds. Но мы отказываемся верить, что Банк Справедливости обанкротился. But we refuse to believe that the Bank of Justice is bankrupt. Мы отказываемся верить, что в огромных хранилищах возможностей нашего государства недостает средств. We refuse to believe that there are insufficient funds in the great vaults of opportunity of this nation. И мы пришли, чтобы получить по этому чеку. Чеку, по которому нам будут выданы сокровища свободы и гарантии справедливости. So we've come to cash this check, a check that will give us upon demand the riches of freedom and the security of justice. Мы прибыли сюда, в это священное место, также для того, чтобы напомнить Америке о настоятельном требовании сегодняшнего дня. We have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. Сейчас не время удовлетворяться умиротворяющими мерами или принимать успокоительное лекарство постепенных решений. This is no time to engage in the luxury of cooling off or to take the tranquilizing drug of gradualism. Настало время выйти из темной долины сегрегации и вступить на залитый солнцем путь расовой справедливости. Now is the time to rise from the dark and desolate valley of segregation to the sunlit path of racial justice. Настало время вывести нашу нацию из зыбучих песков расовой несправедливости к твердой скале братства. Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. Настало время открыть двери возможностей всем Божьим детям. Now is the time to make justice a reality for all of God's children. Для нашего государства было бы смертельно опасным проигнорировать особую важность данного момента. It would be fatal for the nation to overlook the urgency of the moment. Знойное лето законного недовольства негров не закончится, пока не настанет бодрящая осень свободы и равенства. This sweltering summer of the Negro's legitimate discontent will not pass until that is an invigorating autumn of freedom and equality. 1963 год – это не конец, а начало. 1963 is not an end, but a beginning. Тем, кто надеется, что неграм нужно было выпустить пар и что теперь они успокоятся, предстоит суровое пробуждение – если наша нация возвратится к привычной повседневности. Those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual. До тех пор, пока неграм не будут предоставлены их гражданские права, Америке не видать ни безмятежности, ни покоя. There will be neither rest nor tranquility in America
until the Negro is granted his citizenship rights. Революционные бури будут продолжать сотрясать основы нашего государства до той поры, пока не настанет светлый день справедливости. The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundations of our nation until the bright day of justice emerges. Но есть еще кое-что, что я должен сказать моему народу, стоящему на благодатном пороге у входа во дворец справедливости. But that is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice. В процессе завоевания, принадлежащего нам по праву места, мы не должны предаваться неблаговидным поступкам. In the process of gaining our rightful place, we must not be guilty of wrongful deeds. Давайте не будем стремиться утолить нашу жажду свободы, вкушая из чаши горечи и ненависти. Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. Мы должны всегда вести нашу борьбу с благородных позиций достоинства и дисциплины. We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. Мы не должны позволить, чтобы наш созидательный протест выродился в физическое насилие. We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. Вновь и вновь мы должны подниматься на величественные высоты, отвечая на физическую силу силой Духа. Again and again, we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. Замечательная воинственность, которая овладела негритянским обществом, не должна привести нас к недоверию со стороны всех белых людей. The marvelous new militancy, which has engulfed the Negro community, must not lead us to a distrust of all white people. Поскольку многие из наших белых братьев осознали, о чем свидетельствует их присутствие здесь сегодня, что их судьба тесно связана с нашей судьбою, и их свобода неизбежно связана с нашей свободой. For many of our white brothers, as evidenced by their presence here today, have come to realize that their destiny is tied up with our destiny. Their freedom is inextricably bound to our freedom. Мы не можем идти в одиночестве. We cannot walk alone. И начав движение, мы должны поклясться, что будем идти вперед. And as we walk, we must make the pledge that we shall always march ahead. Мы не можем повернуть назад. We cannot turn back. Находятся люди, спрашивающие тех, кто предан делу защиты гражданских прав: когда вы успокоитесь? Мы никогда не успокоимся, пока наши тела, отяжелевшие от усталости, вызванной долгими путешествиями, не смогут получить ночлег в придорожных мотелях и городских гостиницах. We can never be satisfied. As long as our bodies, heavy with the fatigue of travel, cannot gain lodging in the motels of the highways and the hotels of the cities. Мы не успокоимся, пока основным переселением для негров остается переезд из маленького гетто в большое. We cannot be satisfied. As long as the Negro's basic mobility is from a smaller ghetto to a larger one. Мы не успокоимся, пока негры Миссисипи не смогут голосовать, а негры в Нью-Йорке считают, что им не за что голосовать. We cannot be satisfied as long as a Negro in Mississippi cannot vote, and a Negro in New York believes he has nothing for which to vote. Yeah.
Нет, нет у нас оснований для успокоения. И мы никогда не успокоимся, пока справедливость не начнет струиться подобно водам, а праведность не уподобится мощному потоку. No. No, we are not satisfied, and we will not be satisfied until justice rolls down like waters and righteousness like a mighty stream. Я не забываю, что многие из вас прибыли сюда, пройдя через великие испытания и страдания. I am not unmindful that some of you have come here out of great trials and tribulations. Некоторые из вас прибыли сюда прямиком из тесных тюремных камер. Some of you have come fresh from narrow jail cells. Некоторые из вас прибыли из районов, в которых за ваше стремление к свободе на вас обрушились бури преследования и штормы полицейской жестокости. Some of you have come from areas where your quest for freedom left you battered by the storms of persecution and staggered by the winds of police brutality. Вы стали ветеранами созидательного страдания. You have been the veterans of creative suffering. Продолжайте работать, веруя в то, что незаслуженное страдание искупается. Continue to work with the faith that unearned suffering is redemptive. Возвращайтесь в Миссисипи. Возвращайтесь в Алабаму. Возвращайтесь в Луизиану. Возвращайтесь в трущобы и гетто наших северных городов, зная, что так или иначе эта ситуация может измениться и изменится. Go back to Mississippi. Go back to Alabama. Go back to Louisiana. Go back to the slums and ghettos of our northern cities. Knowing that somehow this situation can and will be changed. Не погрязнем же в долине отчаяния. Let us not wallow in the valley of despair. Я говорю вам сегодня, друзья мои, что несмотря на трудности, у меня есть мечта. I say to you today, my friend, even though we face the difficulties, I still have a dream. Эта мечта, глубоко укоренившаяся в американской мечте. It is a dream deeply rooted in the American dream. У меня есть мечта, что настанет день, когда наша нация воспрянет и доживет до истинного смысла своего девиза: мы считаем самоочевидным, что все люди созданы равными. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. У меня есть мечта, что настанет день, когда на красных холмах Джорджии сыновья бывших рабов и сыновья бывших рабовладельцев смогут усесться вместе за столом братства. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. У меня есть мечта, что настанет день, когда даже штат Миссисипи, штат, изнемогающий от зноя несправедливости, изнемогающий от зноя и угнетения, будет превращен в оазис свободы и справедливости. I have a dream that one day even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice,
sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. У меня есть мечта, что настанет день, когда четверо моих детей будут жить в стране, где о них будут судить не по цвету их кожи, а по тому, что они собой представляют. I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Сегодня у меня есть мечта. I have a dream today. У меня есть мечта, что настанет день, когда в штате Алабама губернатор, которого ныне заявляет о вмешательстве во внутренние дела штата и непризнании действия принятых Конгрессом законов, что настанет день, когда в штате Алабама будет создана ситуация, в которой маленькие черные мальчики и девочки смогут взяться за руки с маленькими белыми мальчиками и девочками и идти вместе, подобно братьям и сестрам. I have a dream that one day down in Alabama, with its governor having his lips dripping with the words of interposition and nullification, one day right there in Alabama, little black boys and black girls will be able to join hands with little white boys and white girls as sisters and brothers. Сегодня у меня есть мечта. I have a dream today. У меня есть мечта, что настанет день, когда все низины поднимутся, все холмы и горы опустятся. Неровные места станут ровными, искривленные прямыми, и величие Господа предстанет перед нами, и все смертные вместе удостоверятся в этом. I have a dream that one day every valley shall be exalted. Every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. Такова наша надежда. This is our hope. Это вера, с которой я возвращаюсь на юг. This is the faith that I go back to the south with. С этой верой мы сможем вырубить камень надежды из горы отчаяния. With this faith, we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. С этой верой мы сможем превратить резкий диссонанс нашего народа в прекрасную симфонию братства. With this faith, we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. С этой верой мы сможем вместе трудиться, вместе молиться, вместе бороться, вместе идти в тюрьму, вместе защищать свободу, зная, что однажды мы будем свободными. With this faith, we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. Это будет день, когда все Божьи дети смогут петь, вкладывая в эти слова новый смысл. «Страна моя, это тебя, сладкая земля свободы, тебя я воспеваю». This will be the day when all of God's children will be able to sing with new meaning, my country, tears of thee. Sweet land of liberty, of thee I sing. Земля, где умерли мои отцы, земля гордости пилигримов, пусть свобода звенит со всех горных склонов. Land where my fathers died, land of the pilgrims' pride. From every mountainside, let freedom ring. И если Америке предстоит стать великой страной, это должно произойти. And if America is to be a great nation, this must become true. Пусть свобода звенит с вершин изумительных холмов Нью-Гэмпшира. And so let freedom ring from the prodigious hilltops of New Hampshire.
Пусть свобода звенит с могучих гор Нью-Йорка. Пусть свобода звенит с высоких Олегенских гор Пенсильвании. Let freedom reign from the mighty mountains of New York. Let freedom ring from the heightening Alleghenies of Pennsylvania. Пусть свобода звенит с заснеженных скалистых гор Колорадо. Пусть свобода звенит с изогнутых горных вершин Калифорнии. Let freedom ring from the snow-capped Rockies of Colorado. Let freedom ring from the curvaceous slopes of California. И не только. Пусть свобода звенит с каменной горы Джорджии. Пусть свобода звенит с горы Лукаут в Теннесси. But not only that, let freedom ring from Stone Mountain of Georgia. Let freedom ring from Lookout Mountain of Tennessee. Пусть свобода звенит с каждого холма и каждого бугорка Миссисипи, с каждого горного склона. Пусть звенит свобода. Let freedom ring from every hill and molehill of Mississippi, from every mountainside. Let freedom ring. Когда мы позволим свободе звенеть, когда мы позволим ей звенеть из каждого села и каждой деревушки, из каждого штата и каждого города. And when we allow freedom ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every city. Мы сможем ускорить наступление того дня, когда все Божьи дети, черные и белые, евреи и язычники, протестанты и католики, we will be able to speed up that day when all of God's children, black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics, смогут взяться за руки и запеть слова старого негритянского духовного гимна. We'll be able to join hands and sing in the words of the old Negro spiritual. Свободны, наконец, спасибо всемогущему Господу, мы свободны, наконец. Free at last, free at last, thank God Almighty, we are free.